Нерван. Сьогодні проповідував слово. Я задав, будучи на конференції глухих, один брат вийшов і розказує свідоцтво. Він каже, брат, який жив чи на Донецьку, чи на Луганську і побудував хату, багато вклав в неї. І коли прийшла оця війна, він задавав питання і казав: Господи, ну мені що робити? От що мені робити? Лишати оце все, і Бог йому відкриття і каже, що йди, йди звідси. І він стає на коліна і каже, Господи, я не можу лишити. Я не можу, я вклав це гроші, час, фінанси, время, все. Це все, що я вкладав, я не можу цього лишити. І він каже, я тоді пішов на молитву, схилив коліна до Господи, просто почав молитися. Я почав йому казати, Господи, я не можу. І він каже, сходи Дух святий. І коли каже Дух Святий, наповнив моє серце, після цієї молитви я встав, пішов до своєї сім'ї і казав: «Ідемте, Бог сказав. Я розумію, що зараз в Києві добрий час. Ми живемо в час свободи. І насправді дуже важко розрізнити, віриш ти чи не віриш. Ну, дуже важко зрозуміти. От вірю я в Ісуса по-справжньому, чи все ж таки я не до кінця йому довіряю. Не до кінця я його знаю, не до кінця я його люблю, не до кінця я ну, пізнав який і хочу цього пізнавати. І я якось думаю, от часи випробувань, часи гонінь церкви. Ну, скорше всього, всі, хто входили в церкву, вони розуміли, що їх можуть забрати. Вони можуть понести якусь втрату, їх можуть записати, їх можуть вбити. Ну, були такі часи, був місця, де могли й за це вбити. Тобто вони не йшли просто в церкву, вони розуміли, за що, що може бути наслідком їхньої віри. Вони були готові заплатити ціну. Вони вірили в Христа і були готові покласти свій, своє життя за нього. Сьогодні мене спитай, ну, Денис, ти готовий? Я скажу, готовий. А насправді перевіриться це випробуванням. Перевіриться, от коли моя віра почне, ну, щось відбудеться таке, що ну, я не знаю, на чому стати. Єдине, що моя віра, вона має сказати, мій Господь рядом. Я від Господа відрікатися не буду Сідрах, Місах і Авденаго, стоячи перед піччю, вони сказали слова, навіть якщо Бог, який може нас захистити, не захистить, ми поклонятися ідолам не будемо. Вони прийняли в своєму серці рішення. Ми будемо слідувати за Христом. Ми йому довіряємо, хай ми не бачимо, але ми йому довіряємо. Ми прийняли в своє серце рішення слідувати за Ним. Ми прийняли в своєму серці виконувати Його ну, заповіт, виконувати заповіді, виконувати Його слово. Ми поклали в своєму. І які б обставини в моєму житті не були, вони сказали, ми все одно. Ми за Христа готові помер, ну, за Бога, ми готові померти. За нашу віру в Бога ми готові померти. Я розумію, що от цього ми набуваємо в своєму житті. Пісня до Якова, перша глава, з третього вірша. З другого. С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноты без всякого недостатка. Если же у кого из вас не достает мудрости, допросит у Бога, дающего всем просто и без упреки, и дастся ему, но допросит с верой, Немало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развиваемой. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа, человек с двоящимися мыслями, не тверд во всех путях своих. Да хвалится брат, униженный высотою своей, а богатый унижением своим, потому что он пройдет, как цвет на траве, восходит солнце, настает зной, и зноем и сушается трава, цвет ее падает, исчезает красота Ее вида. Так увідаєте і багатий в путях своїх блажен чоловік, который переносить іскушення, тому що бив испытан, он получит венец жизни, который обещал Господь, любящим його. І Писання, Біблія, вона говорить про те, що ми будемо проходити випробування. І мало того, вона каже, що якщо ти проходиш випробування, зрозумій, випробування воно на користь тобі. Чому? Тому що у випробуванні твоє терпіння, в якому ти певний час терпиш, певний час чекаєш відповіді від Господа, певний час стоїш на колінах, певний час береш пусти, певний час просто шукаєш його і не залишаєш його твоє терпіння. Воно произведе або ну, щинить в твоєму житті якусь дію. Досконалу дію, яка допоможе тобі приблизитись до твого Господа. Ти побачиш, що твій Господь вірний. Ти побачиш, що твоя віра немарна. Вона в тебе є, вона, ну, ти стоїш не на, на пустому, ти стоїш на тому, що Господь обіцяв сидраху, Місаху і Авденаго необхідно було зайти в піч. Необхідно було зайти в піч для того, щоб побачити отого четвертого, подібного сину людському, який ходив по цьому вогню разом з ними. Їм треба було зробити шлях. Я за собою помічаю, що. Часто моя віра, мій вогонь, який я запалився, почувши слово, вона гасне. Вона потухає, я не бачу результату. Апостол молився тричі до Господа. Написано так, правда? Тричі молився я до Господа, бо в мене було жало в плоті. І він просив, щоб Бог його забрав. І Бог сказав, достатньо для тебе благодаті мої. Але тричі це треба було, напевно, якісь були три особливі молитви. І перший раз він прийшов до Господа, каже, Господи, ну от є в мене проблема, є жала в плоті. Я прошу тебе, Господи, ну звільнись, зціли. Чи якщо там хвороба, кажуть, що може якісь випробування були. Ну, звільни. Але він стояв, це була якась особлива молитва. Перша молитва, друга молитва, третя молитва. Він прикладав зусилля, прикладав час, він розумів, що є Господь, який може відповідати. І Бог сказав: достатньо благодаті моєї. Достатньо для тебе моєї благодаті. Те, що я в цьому житті тобі дав, достатньо. Бо коли ти немічний, тоді я можу через тебе робити справу. Я тоді сильний, Господь тоді сильний в ньому. В нашому житті потрібно пройти випробування. В цих випробуваннях перевіриться віра, моя віра. І оця віра допоможе мені йти в небо, бо по інакшому не вийдеться. З кожним днем, з кожним випробуванням я стаю сильнішим. Я більше і більше стверджуюсь. Є одна важлива річ, те, про що говорить Писання, це Христос. Той, який дав нам цю силу для того, щоб перемагати. Нема іншого імені на землі і на небі, який людина може спастись. Нема. Ми не можемо спастися своєю праведністю добрими справами. Ми не можемо спастися тим, що ми комусь будемо допомагати. Ми спасаємося тільки вірою в Ісуса. Віруючи в Ісуса, ми маємо життя вічне. Післення до Колосян говорить про те, що були люди, які намагалися спастися правилами, принцами, соблюдінням якихось правил. Дивіться, я не буду читати все. Я прочитаю Колосянам другу главу з восьмого вірша. «Смотрите, братья, чтобы хто не увлёк вас філософією і пустими обольщениями по приданню чоловічему мира, міра, не по Христу. Дивіться, щоб ніхто вам не почав розказувати якісь цікаві речі, відмінні від того, що написано в Євангелії. Відмінно від того, що говориться і проповідується в здравому вченні. Про те, що спастися можна тільки вірою в Христа. Дивіться, що написано далі. «Ібо в ньому обітає вся полната божества тілесна. И вы имеете полноту в нем, которая из глава всякого начальства и власти. В нем вы обрезаны обрезанием нерукотворным, влечением греховного тела пролоти обрезанием Христовым. Быв погребены с ним в крещение, в нем вы совоскресли верую в силу Бога, который воскресил его из мертвых и вас, которые были мертвы во грехах и вне обрезаний плоти вашей, оживил вместе с ним, простив нам все грехи». И 23 стишок говорит, это имеет, там говорится о законе, о исполнении преданий, о обрезании, которые, ну, были, было учение, говорит, надо обрезаться. Если то-то, то-то не исполнишь, не попадешь в небо. И он говорит, что это имеет только вид мудрости в самовольном служении, смиренно мудрее, изнурении тела и в некотором небрежении, не брежении, а насыщении плоти. В одном из переводов написано, 23 стишок заканчивается, ну, еще есть слова. На самом же деле это нисколько не помогает одержать победу над страстями и злыми мыслями. Библия говорит, что закон, он показал, что есть грех. Закон показал, что есть грех, человек выполнить закону не может. Людина выполнить закону не может своими силами. Для этого пришел Христос. Послание до римлян написаны слова. Римлянам 6 глава 10. С 3 верша. Ибо не разумея праведности Божией и усиливаясь поставить собственную праведность, они не покорились праведности Божией. это, это кажется про еврейский народ. Потому что конец закона Христос к праведности всякого верующего. Моисей пишет о праведности от закона, исполнивший его человек жив будет им. А праведность о веры так говорит, не говори в сердце твоем, кто взойдет на небо, то есть Христа свести, или кто сойдет в бездну, то есть Христа из мертвых возвести. Но что говорит Писание? Близко к тебе слово в устах твоих и в сердце твоем, то есть слово веры, которое проповедуем. Я не знаю, что вы задумывались над этим местом Писания. Тут ну, достаточно для меня были певный сейчас складные вопросы. Что значит Праведність віри говорить, не говори в серце твоєму, хто взойде на небо, до чого Він це говорить, і хто сидеть в бездну, і там пояснюється той з Христа і з мертвих возвісті. Я розумію, що Біблія каже, не говори в своєму серці, що від тебе Бог далеко, що Слово Боже десь далеко, але не тут, не в тобі. Він каже, ні. А що говорить Писання? к Тобі Слово в устах Твоїх і в серце Твоєм. То есть слово веры, которое мы проповедуем, Слово о кресте. Дальше Он объясняет: всякий верующий имеет жизнь вечную, всякий верующий Христа имеет жизнь вечную. Слово о Христе для погибающих это погибель, это смерть, это ну непонятно, но для нас, верующих, это спасение, это жизнь вечная, это не юродство, братья и сестры. Это истина, это то, на чем стоит Церковь Божья. Это Христос. Христос, который пошел на Голгофу, умер за грехи, пролил кровь для того, чтобы я сегодня имел очищение. Не по букве, а по Христу, по вере в Него. Можно видеть только закон. Этого нельзя, того нельзя, там нельзя. Но Библия говорит глубже. Христос, когда пришел проповедовать Евангелие, Он проповедовал. Возлюби врага своего. Когда было написано «Око за око и зуб за зуб», он говорит, благословляйте проклинающих вас. Он показал внутрь, Он показал глубину, что есть что-то глубже, чем просто закон. Если я сумею в своем сердце познать Бога в моем личном отношениях с Ним, я смогу понять вот этот смысл Евангелии. Христос меняет внутренность. Христос меняет внутренность Мою. И я уже не поступаю так, не потому, что этот закон говорит, а потому что внутри меня. Уже нету желания совершать грех. Нету желания делать нехорошее, делать непотребство. И, Бог, и Писание говорит, Бог послал Святого Духа для того, чтобы Духом Святым мы могли умершлять дела плоти. И если мы сеем в наш Дух, мы сумеем пожать жизнь вечную, но если мы будем сеять в плоть, если мы будем сеять в телесное, мы пожнем. Смерть. Наблюдайте за тем, что вы слушаете. Наблюдайте за тем, что вы смотрите. Наблюдайте за тем, чем наполнено ваше сердце. И знаете, после чего эти слова Иисус говорит? Он говорит, вышел сеятель сеять. И он вышел сеять с темя. Я задам вам вопрос. Сердце ваше какое сегодня? Каменистое. Это семя падает где-то у порога, или ваш грунт хороший? Заботы житейские могут заглушить, если грунт неглубокий, придет солнце и зной, и сушит, какое сегодня твое сердце, кем оно сегодня наполнено, кто в нем живет? Кому ты отдаешь большую часть своего времени? Кто для тебя сегодня самый важный? С кем ты любишь проводить больше времени? Любишь ли ты отношения с Богом? Любишь ли ты познавать? Любишь ли ты слушать, что Он тебе говорит? Ценно для тебя, когда ты открываешь Писание и читаешь его? Ценно ли для тебя, когда ты склоняешь колени и открываешь свое сердце перед Богом? Важно ли это для тебя? Еще одну мысль хочу сказать в хорошее сердце, в хороший грунт можно посеять бурьян. И поверьте, как бы ты там не сеял что-нибудь другое, ну, как бы ты там не ухаживал за ним, бурьян вырастет бурьяном. Наблюдайте, что вы слушаете, что вы смотрите. Сеющий в плоть пожнет тление. Сеющий в дух пожнет жизнь вечную. И сегодня для себя я понимаю, Денис, на что я определяю время? Что для меня интересно? Если я буду иметь эти отношения с Богом, если я буду познавать Его, если я буду любить Его своей жизнью, своими словами, своими делами, своими решениями, я понимаю, что я буду сеять в дух. И я думаю, что каждый из нас Он... Где-то, может, где-то далеко, может где-то очень близко понимает, что значит сеять в плоти, сеять в дух. Я думаю, что каждый из нас понимает, что хорошо и что плохо. Мы каждый делаем определенное решение, определенный выбор каждый день мы принимаем. И вот во что что сегодня избираю я? Время покажет. Но как бы хотелось, братья и сестры, мне, когда придет Христос. Или придет время моего испытания, чтобы я оказался достойным. Я сумел пройти. Я понимаю, что самое важное и важнее нету это небо. Христос пришел на Голгофу для того, чтобы открыть вход в небо. Завеса была разорвана, и мы можем в Нее войти через плоть, так написано, через плоть Христа. Сегодня мы можем войти в святую святых. Раньше священник мог входить под страхом смерти. Сегодня каждый из нас, верующий, может войти в эту святую святых. Сегодня да есть ход, есть возможность в духе соединиться с Богом. Сегодня Бог открыл вход, Он сказал, входи, я открыл, Христос пришел, написано, конец закона кто? Христос, для праведности кого? Всякого верующего. Он конец закона. Закон что говорил? Всякий, кто не исполнит его, что сделал? И мрет. Смерть, наказание за грех, смерть. Закон привозил всех к смерти. Он сказал, все, ты умрешь, потому что ты не исполнил одну заповедь. А Христос пришел и сказал, и вот этот конец закона, окончание закона, то, к чему приводил закон, я стал этим концом. И теперь эту смерть понес за тебя я, для того, чтобы ты сегодня мог иметь жизнь вечную. Если в твоей жизни есть что-то греховное, если твое сердце привязалось, если ты понимаешь, ты зависим, ты не можешь освободиться, послушай, есть тот, который дает силу, есть тот, который победил грех, есть тот, который послал Святого Духа, которым можно умершлять дела плоти. Я свидетель этому. Я был в рабстве греха. У меня была зависимость пять лет. Я вставал на колени, пять лет вот это мое терпение, я не знаю, вера в Бога, она продолжалась. Я грешил и падал. Я снова приходил на колени. Я просил: Господи, помоги, я снова падал. Но я все равно вставал и говорю: Господь, я понимаю, я не могу, но я понимаю, что есть тот, кто может помочь. Пять лет, братья и сестры, пять лет. Я после греха не мог вставать на колени. Я стал говорить, Господи, я понимаю, что я согрешил, я знаю, что небо сегодня закрыто, но я прошу Тебя, помоги, прости меня. Я не хочу жить вот в этом яме, я не хочу жить вот этой грязи, я не хочу жить в этом грехе. Оно не приближает к Тебе, я хочу тех отношений, которые я имею вот в этом чисто, чистом святости. И пришел день, когда была одна проповедь. И брат говорил, братья и сестры, сегодня мы будем молиться за тех, кто имеет зависимость и кто хочет быть свободным. Он сказал, кто поднимет руку? Поднимите руку, братья, кто хочет быть свободным от греха. Я думал, я не наркоман, я не алкоголик. Я уже вроде бы год даже в церковь хожу. Я, знаете, я сидел и думал, Господи, ну я так хочу быть свободным. Я не могу продержаться две недели без этого греха. Мне кажется, две недели проходят, и все, я забываю, я не понимаю. Я поднял руку, вот так поднял. Я не знаю, кто ли видел, не видел, но это не важно. Я ее поднял. Я понимал, что мне необходим кто-то, кто может мне помочь. Я знал, что это Бог. Я не скажу, что что-то в молитве особенное произошло. Я не скажу, что что-то буквально я почувствовал дрожь или что-то. Но месяц времени. Меня не тянуло к греху, я даже о нем не думал. Месяц времени. Я знал, что мне надо читать Библию, мне надо молиться. Я не знаю, как это вам объяснить. Вот я знал. Я приходил домой, я читал и молился. Я ложился спать, я читал и молился. Я вставал утром, я читал и молился Писание. Читал Библию и молился. Через месяц времени пришел дьявол. Мысль пришла. Денис, что тебе мешает сегодня попробовать то, что ты делал месяц тому назад? Что тебе сегодня мешает? Я, я чувствовал похоть, я, я чувствовал вот это греховное влечение, я знал, что я не мог себя остановить ничем. Я не могу вам объяснить, это как бы что-то тебя берет и просто кидает делать грех. Ты уже не власти над собой. И в этот момент я вспоминаю слова одного старца. Он говорил: Денис, когда придет искушение, закрой глаза, представь Голговский крест и попроси Иисуса, чтобы Он тебе помог. Зная эти слова еще раньше, до вот этого момента я не успевал закрыть. Меня влекло, меня кидало просто, я грешил. Но в этот момент я, я, сидел, я, я просто, Господь, я понимаю, что мне хочется. Я закрыл глаза, я увидел крест Голгофы. Я попросил Иисуса, освободи меня, я не могу. Уже лет пять прошло, братья и сестры. Когда вот этот Христос, который за тебя и за меня умер на Голгофе, освободил меня от зависимости, но я тебе точно могу сказать, если ты не пребываешь в Писании, если ты не пребываешь в молитве, в личных отношениях с Господом, не получится победать. Не получится. Но сначала необходимо сделать этот шаг. Я хочу. Я знаю, что есть Тот, который может освободить, который здесь все сделал на Голгофе для того, чтобы забрать мой грех для того, чтобы почистить меня от этого греха, и который послал Святого Духа не просто так. Он сказал, Он научит, наставит будущее возвестить за Себе сил побеждать этот грех. Если ты сегодня сеешь в этот дух, ты можешь быть победителем. Если ты сегодня сеешь в дух, ты можешь побеждать. Братья и сестра, если у тебя сегодня есть эта проблема, и ты понимаешь, ты сражаешься, ты не можешь победить. Ты сегодня можешь поднять руку. Господь видит. Мы будем молиться. Мы будем молиться за вас. Мы будем просить Господа. Это в шаг вашей веры. Это ваша вера. Не рука спасает, но ваша вера. Да, Господь, я знаю. Я верю. Просить у Него прощения. Просить у Него покаяния. Пускай Он очистит. Его кровь очищает от всякого греха. Он Он верный и праведный. Простит вам всякое согрешение. Если ты исповедуешь свой грех перед Ним, Он простит. Он пролил кровь, Он цену заплатил. На Голгофском кресте Он сказал, и совершилось, заплачено сполна. Кредит, задолженность твоя, которая должна была заплачена быть тобою по закону. Смерть заплачена Христом. Он пришел и сказал, это наказание я возьму на себя. Я ему дам силу для того, чтобы больше он не грешил, чтобы он побеждал грех. Но если согрешил, приди сегодня к Христу. Приди к тому, кто прощает грех. Он верный и праведный. Простить тебе. Давайте мы будем молиться. Мы будем исповедоваться, если это необходимо. Каяться. Просить у Бога прощения. И будем молиться за тех, кто сегодня проигрывает в этой битве. Давайте будем звать Господа.